Bună ziua la toți reprezentanții mass media care ce ne urmăresc online. Salut toți cetățenii din Republica Moldova. Tema conferinței de presă care are astăzi loc este mare victorie pentru noi, pentru toată echipa partidului nostru, pentru toată echipa partidului politic Patria, cu ajutorul căruia am avut posibilitatea de a participa în campania electorală, în alegerile parlamentare din 2014, dar n-am avut posibilitatea să ajungem în alegeri și ca cetățenii să-și exprime votul. Astăzi, la orele 11, a fost publicată decizia CEDO. Această decizie CEDO am așteptat-o ultimii 6 ani. Prin obținând această decizie, ea va fi publicată integral. Eu cred că până în seară o să fie traducerea și în limba de stat și în limba rusă acestei decizii. Deci, o parte din ea deja o am tradus acum la moment. Vreau să aduc aminte la toți cetățenii că în 2014, în mod abuziv, în mod banditesc, organizat pe timpurile cele de cetățeanul Plahotniuc și complicii lui Filat, Cavcaliuc, Iurii Ciocan, Mihai Polilunci, Ion Pleșca, Gafton, la ce care nu înțeleg nici până în zodea și ca acolo, au scos ilegal Partidul Politic Patria din alegerile parlamentare. Până în toamnă, până la alegerile parlamentare din 2014, noi am avut câteva tentative de a înregistra partidul nostru. Nu ne s-a permis că era Ministerul Justiției totalmente controlat de Vlad Filat și slugile lui. Astăzi, noi deja suntem martori că în decizia despre care ulterior vor vorbi domnii avocați, vreau să-l mulțumesc în deosebit pe domnul Stanislav Pavlovski și pe domnul Igor Pohilă, care au fost avocați în tot procesul ăsta pe parcursul la ultimii 6 ani. Ei vor da detalii ce ține de decizie, dar când este scris clar că partidul a fost scos fără ca partidul să-și poată apăra poziția. Și cecul businessmanului Iurii Ciocan, și toate judecățile, Curtea de Apel în frunte cu Pleșca și CSJ în frunte cu Polilunci, nici nu au cerut probele de la politic. Vreau să vă aduc aminte că era scris o notă de Jora Cavcaliuc la CEC, în acea notă o scris cusat, ar fi procurat automobile, ar fi utilizat ilegal bani în campanie electorală. Aici în decizie este scris clar. Nicio dovadă a folosirii numerarului care aparținea domnului Usatei pentru nevoile partidului solicitant nu a fost prezentată de poliție și nici nu a fost solicitată de CEC și de instanțele de judecată. Nici guvernul nu a ridicat existența unui astfel de dovezi. Ca și în cazul cerului 8 milioane de lei cheltuiți în campanie, nu a fost prezentată nicio dovadă care să susțină afirmațiile de mai sus ale Inspectoratului General de Poliție, nici CEC și instanțele judecătorești nu au solicitat acestea. Este adevărat că domnul Usat a recunoscut în cadrul procedurii că a finanțat achiziționarea a 11 autoturisme, dar că achiziția a avut loc cu mult timp înainte de a începe campania. Deci eram persoane fizice, nu aveam niciun portet. Pe lângă lipsa de fundamentare a acuzațiilor împotriva părții reclamante, Curtea constată că părții reclamante nu și-au acordat suficiente garanții procedurale împotriva arbitrajului. În special, Curtea notează că CEC a informat partea reclamantă cu privire la audierea sa din 26 noiembrie 2014 cu doar 15 minute înainte de a avea loc ședința, în loc de cel puțin 12 ore cerute conform regulamentului CEC. A se vedea punctul 22 de mai sus. Mai mult, instanțele nu au reacționat la niciun fel și au lăsat fără răspuns asemenea argumente pertinente din partea părții reclamante. De exemplu, că nu există nicio dovadă în dosarul cauzei care să susțină afirmarea potrivit căreia cele 8 milioane
care aparțineau domnului Usat au fost folosite în campanie. Instanțele nu au depus niciun efort pentru a verifica dacă cheltuielile efectuate din contul bancar al părții solicitante au coincis cu cheltuielile pentru combustibil sau cu comunicații mobile invocate în scrisoarea Inspectoratului General de Poliție din 26 noiembrie 2014. Instanțele au ignorat toate argumentele pertinente aduse din partea solicitantă și au acceptat fără ezitare ceea ce păreau a fi acuzați nefondate împotriva acestea. И так далее. Значит, скажу несколько слов на русском языке. Вся страна тогда стала свидетелем просто беспредельного отношения к нам, беспредельного политического и судебного беспредела по отношению к нам. Это был самый первый жесткий удар по нам, именно удар снятия политической партии «Патрия» в 2014 году. Через два дня после снятия из выборов арестовали Цеповича за убийство Ковкалюка. Ему недостаточно было, что он нарисовал здесь. Он со своим другом Марарем нарисовал новое уголовное дело о том, что якобы мы с Цеповичем в Фейсбуке организовывали его убийство. Вся страна над этим смеялась. И не только. Наш активист Корнел Марару, его супруга через несколько дней после обысков, организованных тем же Марарем по сфабрикованному делу, потеряла ребенка и так далее. Вы все видели, что с нами власти делали в течение всех этих лет. И сегодня, когда, да, прошло 6 лет, мы дождались этого решения суда, я хотел бы напомнить о судьях. Господин Кику, премьер, как-то говорил о том, что судьи должны возмещать все убытки, которые несет государство по тем делам, которые Молдова проиграла в Европейском суде по правам человека. Значит, первой инстанции Куртя Диапел были следующие герои. Значит, Ион Плешко, председатель. Ваню знает вся страна, его биографию рассказывать не будем. Его там нет. Значит, дальше Прутяну Виктор, судья, демиссионат. Арнаут Сергей, демиссионат. Минчуна Анатолий, активязан президентом Куртя Диапел Кишинел. Минчуна Анатолий, это судья, про которого очень часто писали молдавские СМИ, как, например, издание Newsmaker посвятило ему целый материал. Материал, кстати, от 16 июля этого года. Пока обычные пенсионеры в разгар эпидемии штурмуют отделение нацкассы страхования, надеясь на пересчет копеечных пенсий, судьи добиваются через суд увеличения своих и без того весомых пенсионных выплат. И вот здесь целая статья, где как раз героем этой статьи является товарищ Минчун, который непонятно почему еще является до сих пор судьей Куртя Диапел. Он борется за пенсию, видимо, не хватило того, что дал им тогда Плохотнюк. Ему, Чекану, Ковкалюку и всем остальным участникам этого процесса. Очень важно, хотел бы вам всем напомнить, что самым главным выгодоприобретателем от нашего снятия с выборов был как раз именно Игорь Николаевич Дадон и партия социалистов. Потому что все эксперты спорили в 2014 году, пройдет Дадон с социалистами порог, либо не пройдет. Будучи очень удобным, а я бы даже сказал самым удобным для Плохотнюка политикам, Плохотнюк снял нас с выборов, понимая, что часть голосов большинства уйдет к социалистам, часть уйдет к коммунистам, демократам и так далее. Он решил две проблемы. Первое, он начал убивать нас политически, уголовно и как угодно. И в это же время он завел своего фаворита с большой фракцией в парламент Республики Молдова. Инконтексту дичизий Чеду. В результате алежер лординдум и пашпе сунт и легали. Прав зваду каменти кумдону Александру Танаса, тот очел карел факут мишмашу кувыр сандум и шашпе на конституции. Думнялун дум и пашпе для трибуна парламентулы, а спускил есть фуартин грижурат, шеваш тепта, дак ну грешески ардичизия чеду печеска с кункун корект электорал, а фос козден алежер кудоу зеленынть. Но я думаю, пашпи ему обценут он парламент абсолют иллегал. Дим кауза есть и демонстрат астас клар, кану я фос скош иллегал дим курса. Но арфи птут, а вот у алты компонент са парламентлы.
Dacă eram noi în Parlament, apă Dodon împreună cu Plahotniuc, cu mixtul lor și cu restul prostiilor care, care le-au votat împreună, la așa ceva n-avea să ajungă. Dacă nu se vota în 2008 în acel Parlament mixtul Plahotniuc-Dodon, în 2019 aveau să aibă loc alegerile parlamentare, așa cum au fost în Republica Moldova din 92 înainte, deci doar pe listele partidului. Сегодня, если разобраться, получается, у нас был абсолютно нелегальный парламент. Этот нелегальный парламент принял решения, которые привели другой парламент уже в 2019 году через смешанную систему Плахотнюка-Дадона, который является результатом нелегитимных действий предыдущего парламента. Мне очень важно, чтобы сегодня эксперты в конституционном праве высказались бы на эту тему, потому что сегодня, в моем понимании, если в 2016 году Конституционный суд отменил, например, решение там 2002 года и вернулось к прямым выборам президента, но Танаса по дороге по просьбе Плахотнюка поменял возраст с 35 на 40 в пользу Дадона, значит, то сегодня Конституционный суд почему не может аннулировать результаты выборов, значит, в 2019 году? И в 2014 году. То есть получается, как бы, ну, над этим как минимум стоит задуматься. Я хочу сообщить вам о том, что мы подготовим материал обращения. Тут нужно будет поработать, собрать всю информацию в течение недели, 10 дней. И подготовим заявление в Генеральную прокуратуру Республики Молдова, где будем требовать привлечь к уголовной ответственности и возбудить дело, уголовное дело, против Плахотнюка и всех этих негодяев по делу по статье создания организованной преступной группы. Потому что, да, Плахотнюк был во главе этого. Человек, который держал в кармане Ваню Плешку, Мишу Полилунч, где Плешка сегодня там на рыбалке, на охоте, а Полилунч после этого был даже председателем Конституционного суда, участвовал в захвате и в удержании власти Плахотнюком Республики Молдова, сегодня работает советником Дадона. Учит его каким-то новым комбинациям на ближайшие президентские и парламентские выборы. Этим занимается Полилунч. Разберемся. Поэтому Полилунч, Филат, который сегодня паре Реук, ампутуцы блокезу или прочесы. Да, Филат. Жора Кавкалюк, ло служит Плахотнюк, шло служит Бене. Дардин Тетю служит Петене, шла индикация Лу Филат, Кавкалюк, Адесенат, а часто о чести акте, который был презентат и лачек. Поэтому сегодня, повторяю, мы напишем заявление, в котором мы соберем все материалы о незаконной преступной деятельности преступной группировки во главе с Плахотнюком. Да, Плахотнюк был паханом в этой организации, но Филат, Кавкалюк, Плешка, Миша Полилунч, Юра Чекан, который сегодня у нас уже... Он уже нам поделил страну, когда готовил по заданию Плахотнюка страну готовили к смешанным выборам, где как в костю, только в костюженах могли и то пациенты с тяжелой формой заболевания, только они могли так разграничить одномандатные округа, как это сделал Чекан. Сегодня этот человек, будучи соучастником этого преступления, он сейчас у нас будет заниматься административно-территориальной реформой. Ребят, все вы придете. Я хочу поблагодарить господина Штефана Рыту, единственный, который тогда проголосовал против и вышел и публично признался неоднократно в том, что Чекан приходил, давил на него. У меня сегодня информация, товарищ Кавкалюк, кому вы поручали степлером прикреплять по 100 леек нашей партийной газете «Сувать», кому вы поручали молотовые коктейли, хочу напомнить всей стране, где каждый раз находили на нашей газете «Сила правды» и так далее. Мы соберем материалы и по Чекану, и по Филату. И я уверен, что загорят несколько, потом загорят все остальные. Но хватит уже в нашей стране. Все радуются, что кого-то отправляют в отставку, но никто не несет наказания за совершенные им преступления. Я хочу предоставить слово адвокатам, которые нас представляли, господину Павловскому, потом господину Пахилу, потом продолжим. У нас есть несколько еще важных тем. Спасибо. Дом Павловский.
Da, stimați prieteni, eu aș dori să mă adaug câteva cuvinte. Într-adevăr, azi este o zi semnificativă, nu numai pentru partidul politic, partidul nostru, ci și pentru întreaga Moldova, deoarece Curtea Europeană a pronunțat o hotărâre extraordinar de importantă și cred că n-ar fi o exagerare de spus că e importantă și pentru întreaga Europa, deoarece în țările europene rar se găsește dosarele de acest gen. Trebuie de spus că în acest caz Curtea Europeană avea ar putea avea trei abordări principale. Prima abordare se constate aici imperfecțiunea legislației, a doua abordare se constate caracterul disproporționat a sancțiunilor aplicate și a treia abordare se constate caracterul arbitrar al hotărârilor adoptate de către instanțele naționale. Cea mai gravă, cea mai dură abordare este fiind a treia abordare. Și iată, în cazul dat, Curtea Europeană a mers anume pe această a treia abordare și a recunoscut că hotărârile în privința privind scoaterea partidului din cursa electorală au fost niște hotărâri absolut arbitrare. Toate probele, toate argumentele juriștilor partidului care au fost înaintate în ședințele de judecate au fost pur și simplu ignorate. Pur și simplu ignorate în cel mai arbitrar mod. Trebuie de spus că în acest caz, ca în picătură de apă se reflecte întreaga mare, așa și în acest caz, în această situație în privința partidului nostru, se reflecte toate bazaconele, tot caracterul arbitrar a sistemului nostru judecătoresc. Și eu cred că reprezentanții partidului nostru, mii și mii de membri acestui partid, au simțit pe propria piele ce înseamnă caracterul arbitrar al procedurilor și ce înseamnă când un sistem judecătoresc nu lucrează potrivit legii. Este foarte gravă, hotărârea aceasta a Curții Europene este foarte gravă, deoarece e practic, este o sentință pronunțată împotriva întregului sistem judecătoresc din Republica Moldova, deoarece partidul nostru a trecut de la prima instanță și până la Curtea Supremă a Justiției, cea mai înaltă, cea mai superioară instanță judecătorească. Și toate instanțele judecătorești au călcat în picioare, în cel mai obraznic mod, toate drepturile acestui partid, toate drepturile a tuturor membrii din acest partid. Și trebuie de spus că acest caz arată cu un lucru de amănunte, că cu cizmă polițienească nu se poate de băgat în parlamentarismul european. Pur și simplu, cizmă polițienească nu este compatibilă cu noțiunea de parlamentarism. Că noi vorbim despre parlamentarism în cel mai înalt sens acestui cuvânt, absolut alte principii sunt aplicabile în cazul dat. Și nu numai judecătorii noștri, ci și politicienii noștri trebuie să obișnuiască că noi trăim în țara care pretinde a fi țara democratică. Și, prin urmare, toate partidele politice, toți politicienii, indiferent de viziunile lor, au dreptul la aceeași abordare. Au dreptul la echitate, au dreptul la dreptate, au dreptul la legalitate. Și eu sincer cred că pentru partidul nostru să fie ultima încercare de acest gen și pe viitor, într-adevăr, ei vor fi liberi să-și desfășoare activitatea așa cum prevede legea. Dar eu vă mulțumesc. Vă mulțumesc. Domnul Бухило. Добрый день. Я хочу выразить согласие со своим коллегой, что сегодняшнее решение Страсбургского суда – это не только победа партии «Патрия» Рената Усатова или тех людей, которые обращались в суд. Это не только победа команды адвокатов, это победа всего общества. Потому что, возможно, не все себе отдают в этом отчет, но то решение 2014 года открыло ящик Пандоры, из которого потом последовало очень странное решение Конституционного суда 2016 года по изменению возраста президента. Из этого же решения потом последовало аннулирование выборов примара города Кишинева 2018 года. Тогда было положено начало всем последующим беззакониям.
Мы надеемся, что сегодняшнее решение Страсбургского суда закроет, захлопнет этот ящик Пандоры, и больше никто из политических партий, политических акторов в нашей стране больше не испытает того, что испытала партия, что испытали ее члены, Патрия, что испытали ее члены, что это останется в прошлом. И мы будем заниматься, адвокаты, другими делами, но только не такими. Спасибо. Спасибо большое. Я хотел бы по другим еще несколько моментов обсудить, очень важных. Но сначала понравилось только что то, что сказал господин Пахило, касаемо ящика Пандоры, который должен закрыться, больше никогда не должен открываться. Скажите, пожалуйста, каким этот ящик можно держать закрытым, когда в августе в политику собирается вернуться председателем ЛДПМ Влад Филат? Или не получилось нарубить с первого раза без следов? Щи, Владимир Васильевич, попытка номер два? Как группе Виагра, могу тебе сказать, даже попытка номер пять не поможет, потому что уже есть, я жив-здоров, и я дома. Как можно держать дальше ящик Пандоры закрытым, когда этот рыжий преступник по фамилии Ковкалюк, значит, он мало того, что он увидел, что никем не наказан, посидел в камышах, занимался там какими-то сливами, ходил там на побегушках у Додона, и сегодня он по согласованию с Додона, работает у них у всех один и тот же политтехнолог, и у Филата, и у Ковкалюка, и у Додона, Игорек, молодой парень. Значит, эти люди идут уже дальше, даже в политику. О каком закрытом ящике Пандоры мы можем говорить, когда один из этих судей по фамилии Минчун, значит, продолжает работать в курте Диапел? Тут, смотрю, у нас уже пошли уже такие родственные назначения, условно родственные. Значит, во второй инстанции, значит, у нас были судьи Клима Николай, Новак Светлана и так далее. Стерни, Уалы, Виеру, все звезды балета Плохотнюка. Да, они сегодня уже не являются там судьи, они на пенсии. Но мне сказали, что Клима Николай — это отец небезызвестного Клима, который недавно стал по решению Додона, значит, председателем куртия Диапил Кишинау. Шедомну Клима, розов спонул укра, анчтит форти атен в декларации Думневаста, кирчей дела пасов протестат лагпшеницык, есть у декларации политика, кафосум конкурс, диспрекари конкурс мотали в урбеж, дакё нумели Думневастры лам пронунсат у луна шажуматин урмы. Кану я ранее ж конкурс, но ранее миг, контрон лайф, вам публикация в Фейсбук, у нас поиск Лебединский, Тецу Хоторит, Тресады тема он тесно на государственность, сфаще с нежти шмекери пекулы, шив в опоне пшедень для курти диапел. Диспрекари конкурс, да у меня вас треворбез. Это вам тоже закрытый ящик Пандоры. Юра Чекан, чуть-чуть коммерсант, чуть-чуть председатель ЦИК при Воронине, уже серьезный коммерсант, и также председатель ЦИК при Филате и Плохотнюке, и сегодня, пожалуйста, тоже человек, который нам будет сейчас рассказывать, может быть, он не разбирается в том, что он сейчас должен сделать, но это человек, который уничтожал и топтал судьи людей, вместе с судьбы людей, вместе с судьями, вот этими ментозаврами, по-другому их не назовешь, потому что есть полицейские, а есть ментозавры, такие как Ковкалюк и прочие негодяи. Значит, есть нормальные прокуроры, а есть прокуроры-подонки, их фамилии вы также знаете, то же самое судьи. Поэтому, товарищи судьи, прокуроры, Ковкалюки, Чеканы, Филаты, рожденные у Додона. Сегодня раньше Плохотнюк толкал по 4-5 спойлеров, сейчас это уже готовит Додон. Ввиду тех, кого я назвал, еще некоторых, про них поговорим в другой раз. Значит, мы готовим материалы, вы все сядете. И вы сядете не потому, что я так хочу, а потому, что вы нарушили закон, и за вас страдали семьи наших сторонников, наших активистов. Вы вытирали ноги, вам без разницы было. Это взрослые люди, пенсионеры, это учителя, это бизнесмены или простые рабочие. И из-за вас почему-то должен был я находиться в изгнании, чтобы ваши эти полукиллеры, полунепонятно кто там, готовили мне какие-то ситуации. Ковкалюк, мы сядем поговорим не во время политических дебатов, а когда ты будешь обвиняемым, подозреваемым,
а я приду вместе с теми людьми, которых ты калечил. И я сейчас обращаюсь публично. Ребят, все те, кто пострадали, неважно, Кавкалюков, Филатов, Чеканов, всех этих судей, выходите на меня, я также готов буду помочь вам оставить вашу позицию. Потому что то, что Кавкалюк буквально 3 месяца назад прекратил собирать деньги со спирта и из сигарет, сейчас этим занимается его ФИН, вся страна его знает. А конкурентом является только Гуменюк себе. Ребят, все все знают, и за это вы ответите. Акума врау савин кун месаж демуцумире латоц чататени дин Република Молдова. Шитоц тутрур чататен лур. Дин вулканешт полна липкань. Тутрур карисафлы ин диаспора ин уе. На Федерация Русна, стать ли уните али Америче. А у пород перецели десочи ализари, дуарантру саптамыны ми ди видео на сусцинере, на адреса мя пентру а кандидат ла функция ди прешединти. Я вам мулцумеск петос пентру ачаста, пентру ачаста сусцинере, шикум ам спус ел, ди зиуа индепенденция, аша сфи кредка коректа, împreună cu dumneavoastră și cu toată țara un lau decizia și încă o dată, nu pentru a participa, cum spun unii, dar pentru, pentru a învinge. Eu înțeleg că Igor Dodon are planuri azi, i-a plăcut lui că Trump a spus că poate se vor amâna alegerile și cumva ia ca el tot. Igor Dodon, это то же самое, если ты пытаешься уже, то есть ты подражал Путину, из-за этого ничего не получилось. Если ты уже Трампу подражаешь. Дадон, это то же самое, что сегодня ты на карусе с одним колесом и Садова, значит, поедешь соревноваться с Илоном Маском, понимаешь, с Теслой. Поэтому никакие сценарии Дадона для того, чтобы покататься еще день-два, неделю лишнюю с мигалкой по стране, значит, он готов пойти на все угодно. Мы, Игорь Николаевич, тебе это не дадим. Я очень сожалею, Игорь Николаевич Дадон, и выражаю тебе соболезнования о том, что сегодня с утра у тебя был траур в Москве. Понимаю, вчера поздно прилетел, Путин отказался с тобой встречаться. Но зато Игорь Дадон усердно просит, говорит, можно все-таки попытаться Усатого осудить до президентских выборов, чтобы это решение зарегистрировать в Молдове. Ему говорят, даже если быстро будем работать, к весне туда что-то сможем как-то накалякать. Так это невозможно. Поэтому у Игоря Николаевича двойной траур. Дадон, возвращайся домой. Не надо решать проблемы нашего государства в Москве. Приезжай сюда домой, и мы решим и перенос выборов, и твоего финансирования, и твоих троллей, которых я собираюсь скоро навестить, там, где они находятся, вместе с плохотнюковскими блогерами, которые сегодня занимаются пропагандой. Значит, все мы дома решим, Игорек, возвращайся домой. Мы тебя ждем. Мы тебя ждем, и мы, поверь мне, тебя очень достойно встретим и очень быстро проведем. Дорогие друзья, нам есть над чем работать. Значит, я занимаюсь организационными вопросами в центральном офисе нашей партии. Сейчас нахожусь в коротком отпуске за свой счет. Значит, готовлю несколько проектов на следующей неделе, очень важных для муниципия БЭЛС. Кстати, чтобы не было спекуляций, очень важный момент. Значит, 7 500 евро. Должна получить партия «Патрия» за моральный ущерб, значит, чтобы сейчас там не начали ахать-охать. Все деньги, которые придут, я говорил с председателем партии «Патрия», это наш бывший коллега, эти «Патрии» в ближайшее время, они объединятся и будут большой, одной дружной семье, «Мерживорба диспрофузионария партидлор», все деньги, которые поступят на счет партии, значит, они будут переведены в Бельскую клиническую больницу, которая обслуживает не только бельчан, а весь север Молдавии. То есть мы ни в коем случае, ни копейки из этих денег, так как они придут от государства, и использовать их там на политическую деятельность, это будет некорректно, поэтому они будут направлены в Бельскую клиническую больницу. Значит, решение, да, решение мы опубликуем на государственном и на русском языке, значит, целиком. Значит, я понимаю, что сегодня очень грустный день и для партии социалистов,
Потому что, да, ребят, мы сегодня есть, мы живы, и на ближайших парламентских выборах мы наберем столько, сколько захотим, а вы наберете столько, сколько вы сможете. В этом есть разница. И эта разница каждый день будет увеличиваться. Поэтому еще раз всем большое спасибо. Еще раз спасибо всем адвокатам. Спасибо всем СМИ, которые транслировали эту пресс-конференцию. Мы будем работать. Огромное спасибо отдельно всем гражданам, еще раз отдельно из диаспоры. Шамайлес и Мусумес Пчедин диаспоры, Пентру Апорота Шаун Слуган, Ренату Усатый Лапшидинцы, Хоцы Лапушкареи. Шедак попора шавря, клетка шеша сфаща.